Якщо ви вже визначилися із дизайном вашої оселі і відповідно підібрали тканину для оформлення вікон, саме час поговорити про фасони штор. сьогодні ми зробимо акцент на таких, що будуть доцільними в будь-яких інтер'єрах. Ну а почнемо із класики. Надію розкажіть, які фасони штор будуть доцільні в класичному інтер'єрі. очень э, актуально использование ламбригенов, э, кутаз, э, бахромы, э, использование свагов. О, очень интересно можно использовать э, и комбинировать разные ткани. Классика – у нас важкий стиль, и шторы также, соответственно, должны быть важкими. Так? Да, лучше, когда они выглядят тяжелыми, основательными, так как стиль этот основательный. Но просто в наше время немножко изменилась стиль, немного облегчились ткани, современные новые классики уже используются облегченные варианты, когда ткань может быть полупрозрачной, шторы могут быть использованы как тюль, так и штора. А что до э, более легкого стиля прованс, какие фасоны актуальны тут? Это могут быть шторы на люверсах, либо могут быть шторы на шлевках. Также могут использоваться легкие ламбрикены в складочку, бантовая складочка, либо э, защипами. Могут быть использована полосата. Также в отделке, портьер. То есть это может быть тоже облегченная штора, которая создает эффект легкого бриза на морском берегу Средиземноморья. Ну и из Средиземноморья перейдем до прагматичного хай-теку. Какие фасоны тут актуальны? Для стиля хай-тек очень актуальны ткани, которые более современные, технологичные. Это может быть внутри вставленная и металлизированная нить. В связи с этим ткань уже диктует фасон этой портьеры. Это может быть портьера на люверсах, может быть портьера на шлевках или специальной тесьме, которая формует складку для того, чтобы мы могли посмотреть на всю красоту этой ткани. Такое эти фурнитуры, как в классике, тут сильно что я поменяюсь. Может быть использовано, но, соответственно, это уже более современные материалы. Это может быть э, каучук э, использоваться в форме э, магнита, который подхватывает эту портьеру. Это может быть э, э, бахрома, но и бахрома э, более современного вида. Звичайно, цими фасонами різноманіття асортименту не обмежується. Навпаки, це крихітна доля того, що може запропонувати фантазія дизайнера. Визначальними тут будуть ваші бажання та фінансові можливості. На останок наша порада. Не економте на текстилі, адже він створює настрій.